Хайрликен, добрый день, Евгений Александрович. Приветствуем вас в исполкоме Всемирного конгресса татар. Спасибо. Очень приятно. Здравствуйте, добро пожаловать. Гениально. Супер. Фантастика. Спасибо большое. И Спасибо. действительно надеть головной татарский национальный Спасибо. убор. Спасибо. Спасибо. Цель визита, смотрите, у нас есть задача, это продвижение, конечно, в том числе наших регионов. Татарстан – это жемчужина, и, естественно, надо показывать на наших площадках и культуру, и историю, и экономику, и образование Татарстана. Есть что показать, есть чем, так сказать, похвастать всей России именно Татарстаном. Эта работа уже строится, и многие мероприятия проходят на наших площадках. Есть обмен студентами, есть какое-то большое довольно количество иностранных студентов, и вообще, которые учатся в Татарстане, в Казани в частности, и те, кто приезжает сюда учиться по квотам, которые мы распределяем через Россотрудничество. Есть история важная для нас с огромным сообществом, огромной диаспорой татар в мире, поэтому я сегодня пришел в Конгресс татарского народа. Это, я считаю, наши, не только татарские, но и российские послы доброй воли. Это неправительственный сектор в странах заграничных, которые тоже могут транслировать наши ценности. Ценности сохранения мира, добрососедства, сотрудничества, каких-то здоровых традиций. Поэтому нам надо налаживать взаимодействие. Этим, собственно, я здесь и занимаюсь. А что можете сказать о сегодняшней встрече и какие впечатления оставили? Она была очень полезная. Ну, во-первых, я тут посмотрел, как устроен конгресс внутри. Замечательно. Я даже в шутку, конечно, чтобы не процитировали, предложил, давайте махнемся с нашим зданием на Воздвиженке. Вы сюда, а вы на Воздвиженку. Будет замечательно. Ну, это если пошутить. А если серьезно, была очень толковая, очень содержательная встреча сейчас с представителями диаспоры, с теми, кто входит в Конгресс татарского народа. Меня порадовало, что они были на Зуме, в том числе и из наших РЦНК, то есть они взаимодействуют. Ну, несколько интересных проектов мы обсудили по образованию, которые, конечно, мы сейчас найдем способ, как их поддержать. И очень здорово, если представители диаспоры будут тоже обращаться в наши центры, работать вместе с нашими центрами, на их площадке делать какие-то свои мероприятия. Главное, чтобы эти мероприятия были наполнены не просто символикой, как приятно нам всем собраться и выпить чаю, и поесть чак-чак, а чем-то толковым, какими-то идеями, проектами образовательными в сфере социально-гуманитарной, культурно-гуманитарной, чего угодно, экологии, например. Мы готовы, очень здорово будет поработать.